Илья Валерьевич. Добрый день. Ждем презентацию. Симультанная операция при множественных и сочетанных пороках конечностей у детей. По данным Всемирной организации здравоохранения, пациенты, имеющие патологию органов и систем, в 20-30% случаев имеют сочетанное и множественное поражение, нуждающиеся в хирургической коррекции. Немножко теории. То есть множественные пороки опорно-двигательного аппарата, поврежденное или приобретенное нарушение развития нескольких анатомических областей скелета и окружающих его мягких тканей. Сочетанные же пороки развития – это поражение нескольких органов и систем в сочетании с проблемами опорно-двигательного аппарата. Собственно, симультанная или сочетанная или одномоментная операция – это операции, при которых во время одного оперативного вмешательства одновременно проводится несколько различных хирургических манипуляций. Данные вмешательства могут проводиться за один наркоз, параллельно или последовательно, в зависимости от множества факторов. Количество пациентов с данными проблемами растет по мере совершенствования выхаживания недоношенных детей, также вследствие увеличения продолжительности жизни и рождения первенцев у женщин в более позднем возрасте, а также вредной привычки. Преимуществами симультанных операций является то, что несколько хирургических вмешательств проводится за один наркоз. Тем самым уменьшается количество госпитализаций и, как следствие, уменьшение медикаментозной терапии, уменьшение количества посещений поликлиник для предоперационной подготовки и таким образом более экономически выгодные. То есть, по нашим данным, экономия составляет примерно около 33%. И в целом улучшается качество жизни, то есть снижается уровень стресса, улучшается реабилитация и улучшается выздоровление, ускоряется. Но при данных операциях планировано тщательное предоперационное обследование и подготовка, выявление и компенсация сопутствующих патологий. И обязательно каждый пациент рассматривается в консилиуме, то есть обязательно с участием анестезиолога-реаниматолога для определения тактики и последовательности хирургических манипуляций и метода наркоза. В клиниках Ярославля за период с 15 по 20 года было пролечено 531 ребенок, которым было выполнено суммарно 1108 операций. Из них множественные поражения встречались в 12% случаев, сочетанные в 2,5% случаев. Данные операции не могли бы обойтись без мультимодального анестезиологического пособия, которое включает в себя общую анестезию, чаще всего это эндотрахеальный наркоз, и совместно с регионарной анестезией и спинномозговой анестезией или блокадой нервных сплетений, это то есть прерогатива анестезиолога. И в послеоперационном периоде обязательно анестезия по графику, а не по требованию, обязательно антибиотикопрофилактика, кортикостероиды короткими курсами с противовоспалительной и противоотечной целями. И, собственно, сами операции. То есть это тонус-понижающие операции на верхних и нижних конечностях у детей ДЦП, устранение контрактур также верхних и нижних конечностей у детей с артрогриппозом. И далее чуть-чуть поподробнее. То есть билатеральная патология, те же самые вертикальный таран, косолапость, плосковалюсная деформация стопреведения, они чаще всего всегда лечатся одновременно с двух сторон, даже в случае необходимости выполнения больших операций, таких как артродезирующих, связанных с переливанием крови. Один раз был такой интересный клинический случай. Ребенок, синдромальная двусторонняя косолапость, большой возраст, выполнили одну стопу, отличный результат, вошли в кураж, выполнили вторую операцию на второй стопе, привезли родителям. Мама прям вся в шоке, почему две ноги, мы не договаривались. Но потом поговорили с родителями, объяснили всю ситуацию, получили хороший результат, и родители оказались благодарны, сказали, да, лучше, чтобы у нас было сразу две ноги. То есть такое бы мы больше не вынесли. Также малотравматичное лечение деформации стоп, при двустороннем поражении, как уже сказал, там косолапость, метод Пансетти, вертикальный таран, метод Добса всегда осуществляется одновременно с двух сторон. Тоже пациент с амниотической болезнью, то есть множественные амниотические перетяжки верхних и нижних конечностей также всегда выполняются, то есть бригадой кистевых хирургов и бригадой стопных хирургов. То есть часто, если кистевым хирургам требуется кожаный лоскут
мы со стопы, с наружно-латеральной поверхности берем кожу и отдаем их на руку. В принципе, отличные результаты, кожа приживается. Также все довольны. Деформация оси нижней конечности при системных поражениях скелета, то есть это остеохондродисплазии, фосфат, дипекс, вальгусные деформации нижней конечности, в принципе, также относятся к симультанным операциям. Клинический пример. Пациент 11 лет, множественная врожденная кистоза верхних и нижних конечностей с нарушением оси нижних конечностей. То есть на этап оключения было выполнено удаление экзостозов, проекция сосудисто-нервных пучков, мешающих движению в суставах, и также были выполнены локальные гемифизиодезы коленных и голеностопных суставов для коррекции оси конечностей. Экстрамилия нижних конечностей, основываясь на опыте Пелли, также разрабатываем для семьи и для пациентов дорожную карту до окончания роста, так как тоже данные пациенты в принципе входят в симультанные операции. И клинические примеры это большеберцовая гемилия и врожденный ложный сустав на этап лечения. Также клинический пример. Пациент 13 лет с посттравматическим дистальным арестом зоны роста левой большеберцовой кости с разницей длины конечности до 4 см и варусной деформации 31 градус. То есть на этапе одновременного устранения варусной деформации голеностопного сустава и удлинения корня верхней плечи. Еще такие варианты. То есть атрезия ануса и полидактилия левой кисти. В принципе, с одной стороны, пока хирурги занимаются хирургическими проблемами, удаление дополнительного пальца, это в принципе занимает 20 минут времени. То есть, в принципе, совершенно несложная ситуация. Но по факту, работая в городской больнице, мы можем получить там огромное количество проблем, о которых там чуть-чуть позже. И так, еще один пример, это врожденная косолапость с двух сторон и тимпанопластика справа. То есть, без осложнений, естественно, никуда не уйти. То есть, 2 пациента были с инфекцией мягких тканей вокруг спиц, то есть спицы удалены, антибиотиками прикрыты, воспаление прошло, получен хороший результат. Один пациент с падением гемоглобина ниже 70, была перелита аэрмасса, также результат хороший. Один пациент с некрозом тыла кожи, стопы и пальцев площадью около 1%. Выполнена кожная пластика, и тоже также родители, врачи и пациент остались довольны. И, естественно, на пути данных операций у нас есть большое количество проблем. То есть это первое, отсутствие условий в некоторых областных больницах одновременно оперировать множественные пороки развития и внутренних органов. При выполнении нескольких операций в региональных клиниках кодирование ПМКБ самой серьезной операции, а сопутствующие операции системы ОМС не оплачиваются. Операции на местах, выполненные одновременно за один наркоз страховыми компаниями, часто расцениваются как непрофильные для отделения, в котором находится ребенок, что ведет к снятию денежных средств с сотрудников. И отсутствие поощрения финансовых врачей при выполнении симультанных операций. Схемка, показывающая, что должен сделать пациент при попадении в клинику, выполняющую высокотехнологичную помощь. То есть, в принципе, на каждом из этих 7 этапов может произойти какая-то ошибка, то есть пациент не добрал справок, закончились анализы и придется выполнять все заново. То есть это сумасшедший порочный круг. Еще одна схемка, показывающая несогласованность оплаты врачей в различных субъектах Российской Федерации, что также затрудняет предыдущую работу врача. И пути решения проблем, они, собственно, исходят из самих проблем. То есть должна быть адекватная система оплаты хирургам и анестезиологов, то есть это должно как-то стимулировать их работу. То есть понятно, что основная цель наша с вами, первая, это помочь обязательно пациенту, адаптировать его к нормальной жизни, то есть минимизировать вот эти врожденные ситуации. Но вот эта финансовая сторона вопроса, она всегда состоит или на втором, или на третьем месте. То есть это должна быть какая-то конкретная заинтересованность у врача. И еще одним путем решения это разработка идей для решения проблем с федеральными центрами, с реализацией через законодательные органы, с формированием новых номенклатур, специальных квот, отвечающих требованиям для выполнения симультанных операций. Спасибо. У нас победитель департамента в Ярославской весне. 2 вопроса. Если есть в зале главврачей и анестезиологи, по-любому должен быть от них вопрос.